Мы рады приветствовать вас на нашем канале «Голос верующего». Я обращаюсь к тебе не как проповедник, а как человек, который понял один духовный закон. Когда ты рассказываешь о своих планах всем подряд, ты теряешь силу. Библия говорит: «Надейся на Господа всем сердцем твоим». Если это видео откликается, поставь лайк и подпишись сейчас, чтобы не потерять эту истину. Я говорю не о страхе и не о скрытности, я говорю о духовной тишине. В моей жизни я видел, как планы рушатся не из-за врагов, а из-за слов. От слов своих оправдаешься, и от слов своих осудишься. Матфея 12:37. Когда ты говоришь слишком рано, ты открываешь дверь сомнениям, зависти и чужому неверию. Я понял, Бог не требует отчетов перед людьми, Он ищет доверие. «Молись Отцу твоему в тайне» Матфея 6:6. Это правило работает не только в молитве, но и в планах. Когда решение созревает в тишине, оно укрепляется. Когда его выносят на шум, оно слабеет. Так действует духовный мир. Я видел, как один человек рассказывал всем о своем новом начале. Он делился, надеясь на поддержку, но получил сомнения. Прошло время, и он сдался. Другой молчал, молился и действовал, шаг за шагом. Через год результат говорил громче любых слов. Библия права. Мудрый хранит знания. Притчи 12:23. Если ты сейчас на этапе решения, не спеши говорить. Бог работает в глубине, не на сцене. Вспомни Иосифа. Он рассказал сон и оказался в яме. Его ошибка была не в мечте, а во времени слов. Если хочешь продолжение, поддержи видео лайком. Это помогает донести истину дальше. Я научился так. Сначала молитва, потом послушание и только потом свидетельство. Не наоборот. «Ибо мы ходим верою, а не видением». 2 Коринфянам 5:7. Когда ты рассказываешь всем, ты ищешь подтверждение от людей. Когда молчишь, ты доверяешь Богу. Интрига духовной жизни в том, что тишина — это оружие. Врагу не нужно знать, куда ты идешь. Людям не обязательно понимать твой путь. Достаточно, чтобы Бог знал. Если ты чувствуешь, что это слово для тебя, напиши комментарий. Ты не один в этом поиске. Я перестал объясняться, перестал оправдываться, перестал доказывать, и именно тогда начали открываться двери. Господь будет сражаться за вас, а вы будьте спокойны. Исход 14:14. Спокойствие приходит тогда, когда ты не раздаешь свои планы каждому встречному. Это не гордость, это мудрость. Не тайна, а доверие. Ты не обязан делиться тем, что Бог еще формирует. Семя растет под землей, а не на глазах у всех. Если выкопать его слишком рано, оно погибнет. Так же и с Божьими планами для тебя. Дальше я расскажу, почему даже близкие люди могут стать препятствием, сами того не желая, и как распознать момент, когда Бог говорит «молчи, я действую». Обязательно подпишись, чтобы не пропустить продолжение, и досмотри это видео до конца. Дальше будет самое важное. Есть момент, о котором редко говорят. Самые близкие люди могут искренне любить тебя и одновременно мешать Божьему плану. Не из зла, а из страха. Они видят твой шаг через призму своего опыта, а Бог видит конец от начала. «Мои мысли не ваши мысли» Исайя 55:8. Поэтому иногда молчание — это не отдаление, а послушание. Я понял правило. Если Бог дал тебе направление, Он не обязан объяснять его окружающим. Объяснение требует энергии, а энергия нужна для пути. Когда ты рассказываешь о планах, ты словно раздаешь силу до старта. Потому и сказано: «Да будет слово ваше, да, да, нет, нет». Все лишнее ослабляет. Я видел женщину, которая молилась о переменах годами. Когда она перестала делиться и начала просто доверять, события ускорились. Не потому, что Бог изменился, а потому, что исчезли лишние голоса. «Успокойтесь и познайте, что я Бог».
Псалом 45:11. Тишина — это пространство, где Бог говорит ясно. Планы, рассказанные людям, часто становятся предметом обсуждения. Планы, доверенные Богу, становятся судьбой. Это тонкая грань. Ты либо ищешь одобрения, либо идешь в призвании. Если ты сейчас на развилке, напомню, поддержи видео лайком и подпишись, чтобы такие слова находили тех, кому они нужны. Иногда Бог специально прячет твой путь, не потому что стыдится, а потому что защищает. Как Моисея в пустыне, как Давида до царства. Подготовка всегда происходит в тени. Смиритесь под крепкую руку Божию, да вознесет вас в свое время. 1 Петра 5:6. Ключевые слова «в свое время». Я больше не говорю «если получится». Я говорю Богу «если ты сказал, я иду», и этого достаточно. Когда ты делишься планами, ты оставляешь себе путь к отступлению. Когда молчишь, ты выбираешь веру. Вера не нуждается в аплодисментах, она нуждается в верности. Запомни, не каждый, кто слушает, желает добра, и не каждый, кто сомневается, враг. Но Бог один знает меру и момент. Поручи Господу путь твой и уповай на Него, и Он совершит. Псалом 36:5. Совершит не ты, не они, а Он. Если ты досмотрел до этого момента, значит, это слово касается тебя лично. Напиши в комментариях одно слово «доверяю». Так ты зафиксируешь решение внутри себя. И если еще не подписан, сделай это сейчас, чтобы этот голос веры был рядом, когда станет тихо и сложно. Настанет день, когда тебе не придется объяснять. Результат все скажет сам. Бог не спешит, но Он точен. Люди забудут твои слова, но увидят плоды. И тогда ты поймешь, молчание было не потерей, а инвестиционной верой. Спасибо каждому, кто был с нами до конца. Благодарим за доверие и внимание канал «Голос верующего». Если это видео было полезно, поставь лайк, напиши комментарий и подпишись на канал. И обязательно поделись этим видео с тем, кому сейчас важно научиться доверять Богу больше, чем людям.